Благословляю вас, и кто вас прикословит. Плодитесь, наслаждайтесь, наполняйте не только мир земной, обители у слова, хомут ваш потный, как у коняги. Благословение на пищу и питье чудесно вкусное умножится не раз. Все тягости и жар разделите вдвоем, лицом отступника, чтобы не ударить в грязь. Однажды изреченное не меркнет, не гаснет под золою злой забвение. Есть столько способов избавиться от смерти. От временной, конечно, тем не менее. Земля родит и плодоносит нивы. С благодарением выжать из виноградной кисти. Приемлем в наказание поодиночке ливни, поток неоцененный из тысячи амнистий. Мы в повседневности забыли удивляться мироточению милости законов, заложенных в природу нам на счастье. Все разгадать не хватит Соломонов. Благословенной мыслью из Писания и смыслами, разгаданным пророком, меж ледяными вечно полюсами плодоносят меридианы в сроки. Благословить хвалением Иегову, Творца, Зиждителя, благословенных внуков, что изобилие в климате суровом, на разновесии при сезонных хрупах, хрупких. Чудовищно не стали удивляться без восхищения ртом хватаем полным, отступничество глаз в могильной краске, от зеркала кривого в нем осколок. Благословение от духа и воды переполняет чудом осознание. Без Бога нет орлов, одни кроты, зарывшиеся меж тремя соснами. 3 июля 2004 года.